хлеб Запорожье. Это волонтеры Запорожья. Как вы видите, близкий центр допомоги населения. Они привезли хлеб для населения Поставка хлеба в город сократилась на на 70 процентов. Этот хлеб полностью люди живут за счет этого хлеба приходят и его получают и берут и они неделю от от привоза до привоза они питаются этим хлебом. Сегодня мы привезли 800 буханок хлеба, которые успешно вот и солдатами, с висковым и цивильным подразделом сегодня раздали посетили два пункта и люди хлеб. И надеюсь на дальнейшую работу в этом направлении, помогать людям в гуманитарной миссии.